На конкурс дети читают стихи. Ворашин Роман, 9 лет, город Братск. Елена Слепнева, да, много лет прошло с тех пор. Да, много лет прошло с тех пор, а был когда-то лес густой. Того и прасыши вековы, Ангарский берег расписной. Да, много лет прошло с тех пор, ворчали волны голубые, и вьюги грозные ветровые несли морозы годовые. С тех пор прошло уж много лет, на старом месте лес. Растет прекрасный город, пусть небольших, но все-таки чудес. Там люди добрые душой, снега пьянящие собой, и много сердцу мест родимых, разлукой непобедимых. Тебя, мой братский, я понимаю, таким, как есть, воспринимаю. Живи, любимый городок, мой милый сердцу уголок.